Почему того уебаного енота не засняли? Сейчас мы снимем. Как в фильме ужасов, короче, про оборотня. Тебе туда он засними, смотри. Оба. Если мышь ебашит. Блять, эти упоротые медведи особенно. Утка под спайсом, блядь. Пошли к еноту. Нет, того енота надо обязательно заснять, вот просто лучше, который ерзает. Какой музон еще играет шикарный. Пацаны. Я в Африке такой еще не знаю. О! Чуть из седла не вываливается, еле-еле держит. Смотри, он еще и хвостом ебашит. Опа. Вот тех пацанов надо заснять. Слушай, мы там белый кармрестлер засняли. Ой, да хер с ними.